Добрый день, уважаемые друзья. Добро пожаловать в Казань. Мы рады вас видеть здесь, в этом потрясающем зале Татарской государственной филармонии имени Габдуллы Тукая. На сцене филармонический джазовый оркестр Республики Татарстан. Вы знаете, нам выпала большая честь открыть эту череду онлайн-концертов из нашего потрясающего зала. И вы знаете, мы считаем, что это правильно. Пусть они и онлайн, но музыка должна звучать всегда. И музыка хорошая. И поэтому мы для вас приготовили специальную программу, которая именно вот в таком виде не звучала никогда. И вы знаете, не случайно сегодня снег выпал в Казани. Ведь это самый-самый первый онлайн-концерт без зрителей, который проводит наш прекрасный зал. Итак, мы продолжим. Следующая композиция называется «The Girl from Ipanema», «Девочка из Ипанемы». Написал ее великий Антонио Карлос Джобим. В общем, это самая главная боссанова среди всех возможных боссанов. Но сегодня она прозвучит для вас в оригинальной и специальной аранжировке. И мы надеемся, что вам эта аранжировка также понравится, как и нам.
Спасибо, спасибо большое. Мы не слышим ваши аплодисменты, но чувствуем, что они есть. И вы аплодируете нам после каждого соло, потому что, ну как тут не аплодировать, когда в оркестре такие прекрасные солисты, дорогие друзья. Соло на тромбоне Равиль Камышев, ваши аплодисменты. Соло на альт-саксофоне прекрасный, великолепный альтист Евгений Штейнберг. Первый альт нашего оркестра. Конечно же, Абдурашид Алаваддинов, первый тенор. И Марат Габидов, труба. Спасибо, спасибо большое. Сегодня вы еще неоднократно услышите эти имена и фамилии, потому что солисты у нас играют много, солисты у нас играют всегда. Ну, а когда есть солисты, что ж их скрывать, да? Следующая композиция – это потрясающая баллада, которая была написана специально для Сары Вон и посвящена непосредственно ей. В ее исполнении эта песня стала даже чуть больше, чем песней. Она пронесла эту композицию через всю свою жизнь. И чуть позже, в 1972 году, был снят фильм о жизни Сары Вон. И в этом фильме лейтмотивом главной героини была как раз именно эта баллада в исполнении Дайаны Ривз, которая и сыграла главную роль в этом фильме. Итак, дорогие друзья, сейчас прозвучит потрясающая баллада, которая называется «Lover Man».
Ну что ж, спасибо большое, спасибо за ваши аплодисменты. Даже если вы находитесь у себя дома, я надеюсь, что вы на них не скупитесь, потому что нам очень-очень приятно хотя бы надеяться на их отголосок. Итак, дорогие друзья, следующая композиция принадлежит перу потрясающего тенор-саксофониста Уэйна Шортера. Этот человек прошел через огромное количество легендарнейших коллективов. Коллективов, которые меняли ход событий джазу неоднократно. И вы знаете, что самое удивительное, что он еще жив. То есть он прожил, и дай бог ему здоровья, прекрасную, великолепную жизнь. Этот человек играл в ансамбле «Посланники джаза». Этот человек играл в ансамбле Джо Завинал Weather Report. Этот человек сменил Джона Колтрейна, великого Джона Колтрейна в квартете Майлза Дэвиса. И именно там он написал потрясающую композицию, которая стала олицетворением настоящего интеллектуального джаза. Это композиция Уэйна Шортера, которая называется «Footprints».
Спасибо большое. Соло на трубе Марат Габитов. Абдурашид Алаваддинов на тенор-саксофоне. И, конечно же, гордость и краса нашего оркестра Мария Аксенова. Спасибо большое. Я часто говорю о том, что, да это ни для кого не секрет, что наше образование и вообще репертуар джазовых музыкантов в основном состоит из джазовых стандартов, так называемые. И все прекрасно знают, что джазовые стандарты – это всего лишь, ну не всего лишь, конечно, но по большому счету, это песни из мюзиклов, которые приглянулись джазовым музыкантам, они их немножко гармонизовали, и в итоге они стали так называемым evergreen'ом, то есть вечно зелеными, вечно актуальными джазовыми стандартами. Но что если мы, джазовые музыканты, обратим свое внимание на наши песни из кинофильмов? Или на наши песни советские, которые были написаны потрясающими композиторами? В этом случае, конечно, очень важен факт аранжировщика. Потому что мы не можем взять, например, «Лунный вальс» и сыграть его так, как написал Дунаевский и исполнила его Любовь Орлова. Нет, для нас очень важна аранжировка. И сейчас для вас, дорогие друзья, мы сыграем «Лунный вальс» на 4 четверти в аранжировке Виталия Долгова.
Спасибо большое. И вновь Абдурашид Алаваддинов, соло на тенор-саксофоне. Спасибо большое. Вот такой вальс на 4/4. По-моему, классная аранжировка. Как вы считаете? Вы можете, кстати, свои мнения о нашем концерте оставить на наших социальных страничках. В общем-то, мы есть везде. Facebook, Контакт, Инстаграм. Будем очень-очень рады вашей или нашей обратной связи. Спасибо вам большое за это заранее. Итак, вы знаете, у нашего оркестра богатая история, которой мы гордимся. В общем-то, мало кто может похвастаться такой историей, как мы. Началась она в 1947 году, когда знаменитый шанхайский состав приехал в Казань во главе с Олегом Лунстромом. Чуть позже, как мы знаем, Олег Леонидович уехал в Москву, и часть музыкантов осталась здесь, в Казани. Один из них – Виктор Деринг. Он организовал свой оркестр, который стал оркестром кинематографии Республики Татарстан. И в 2011 году этот оркестр обрел новый дом в лице Татарской государственной филармонии, чему мы и очень рады. И сейчас мы для вас сыграем одну композицию, пожалуй, самая известная аранжировка Олега Лунстрома. И, как ни странно, она посвящена очень известной, популярной советской песне. А ведь в этом году 75 лет со Дня Победы над фашистской Германией. Этому поводу тоже эта песня подойдет. Итак, легендарная «Катюша» в легендарной аранжировке Олега Лунстрома.
Спасибо большое. Это была великолепная «Катюша», потрясающие аранжировки Олега Лунстрома. И я с удовольствием хотел бы представить солистов. Во-первых, это группа тромбонов. Группа тромбонов. Да, спасибо большое. Группа саксофонов, дорогие друзья. Группа саксофонов. Дважды краснознаменная. Спасибо большое. Конечно же, Марат Габитов, дорогие друзья, труба. И тенор-саксофон Абдурашид Алаваддинов. И, конечно же, единственная, но оттого еще более горячо любимая девушка в нашем оркестре Мария Аксенова, дорогие друзья. Мария Аксенова. Спасибо большое. Спасибо. Мы, кстати, чувствуем, что вы аплодируете нам. Это очень здорово. Не бросайте нас. Следующая композиция – это баллада, написанная специально для фильма. Давайте не будем говорить, для какого фильма. Но я помню только одно, что когда очередная серия, то есть это многосерийный фильм, когда очередная серия начиналась, все дворы пустели. И все сразу же бежали смотреть это кино. Это моя аранжировка. Написал ее совсем недавно. Автором музыки является Виктор Лебедев, конечно. Спасибо, друзья. Как хорошо, что в оркестре такие умные, интеллектуальные ребята. Я очень этому рад. В любой момент раз и подсказали сразу. Виктор Лебедев, дорогие друзья, из Санкт-Петербурга. Человек написал музыку, я аранжировку. Но сыграет эту композицию наш прекрасный филармонический джазовый оркестр. Ну и, пожалуй, и я.
Спасибо большое. Мы надеемся, что вам понравилось. Ну, а если взять известные татарские произведения и, так сказать, добавить несколько джазовых гармоний, что получится? А мы с удовольствием вам покажем, что получится. И первая композиция называется «Эзладем Багрем Сине». Это моя аранжировка, и посвятил я ее аранжировщикам оркестра Каунта Бейси, Сэмми Нестика. В общем, она в духе той эпохи, но музыка потрясающе красивая. Ну и, конечно же, татарская. «Эзладем Багрем Сине».
Спасибо большое. Соло на трубе Марат Габитов. Спасибо, спасибо большое. Мы чувствуем, как вам понравилось. А это значит, что мы продолжим. Следующая композиция называется «Туй жиры». Это свадебная народная татарская песня в аранжировке для биг-бенда, в оркестровке для биг-бенда нашего старшего товарища, которому в этом году исполняется 80 лет. Это Анатолий Василевский, дорогие друзья. Анатолий Василевский. Ему аплодисменты мы передаем, конечно же. И в этом году мы обязательно справим его юбилей. Справим, как надо справим. Итак, «Туй жиры», татарская народная песня.
Спасибо большое, дорогие друзья. Спасибо, спасибо. Это была свадебная татарская народная песня «Туй жиры». Дорогие друзья, я с удовольствием представляю наших солистов. Евгений Штейнберг, сопрано-саксофон. И, конечно же, Мария Аксенова. И перед тем, как сыграть заключительную композицию, я должен сказать, что мы присоединяемся к всероссийской акции «Филармонии едины». Филармонии нашей страны открывают онлайн-марафоны с трансляциями концертов из разных уголков России. Ведь культура каждого региона уникальна и неповторима. Мы передаем эстафету оркестру Удмуртской филармонии «Арсенал Бенд», дорогие друзья, трансляция которого состоится завтра, 25 марта, в 18:00 по московскому времени. Будьте здоровы и слушайте хорошую музыку. В общем, мы присоединяемся всей душой, телом, да, в общем-то, вот этой трансляции, к этой прекрасной всероссийской акции «Филармонии едины», дорогие друзья. А мы, в свою очередь, прощаемся с вами и сыграем вам потрясающую, задорную, молодежную композицию в стиле фанк. И хорошего вам дня.
Филармонический джазовый оркестр Республики Татарстан, дорогие друзья. Спасибо большое. Мы благодарим все технические службы филармонии за то, что этот онлайн-концерт состоялся. И, конечно же, нашего звукорежиссера Игоря Яковлева, дорогие друзья. Спасибо вам. Итак, мы желаем вам хорошего дня. Будем рады видеть вас на наших концертах. Заходите в наши социальные сети, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Мы будем очень-очень рады. Филармонический джазовый оркестр Республики Татарстан. Спасибо вам. Доброго дня.